Привет, народ! Сегодняшний ролик – это подробный гайд, как создать кованый камин своими руками с минимальными затратами средств и усилий. Погнали! За основу возьмем профильную трубу 15 на 15. Отмечаем на ней два отрезка по 1200 мм и отрезаем. Полученные два отрезка свариваем между собой прихватками. Я буду использовать станок Mini-Atlant, его возможностей будет достаточно для этого изделия. Прокатка не займет много времени и благодаря этому станку будет простой. Я остановил прокатку на отметке 8 на шкале станка, этого радиуса мне будет достаточно. Отрезаем лишнее, это по 100 мм с каждой из сторон. Дуги для верхней конструкции готовы. Переходим к низу конструкции. Используем профильную трубу 15 на 15. Отмечаем длину 860 мм. Свариваем и прокатываем по тому же радиусу. Разъединяем заготовки. Отмечаем длину заготовки 660 мм и отрезаем лишнее. Теперь нам понадобятся отрезки 250 мм, 7 штук. Отмечаем, нарезаем. Не забываем зачищать все наши изделия. Переходим к сборке основной конструкции. Соединяем верхнюю и нижнюю дугу между собой сварочными прихватками. Естественно, все швы зачищаем. Поперечину зачищаем перед установкой. Нижние поперечины устанавливаем от низа в 15 мм, а верхние за подлицо с краями. Далее мы отмечаем центр для установки центральной поперечины. Далее переходим к боковым поперечинам. Их устанавливаем на расстоянии 160 мм от верхних поперечин. Теперь нам понадобится еще 3 дуги по 700 мм. Свариваем заготовку между собой. Радиус дуги тот же, я остановил на отметке 8. Станок отлично справляется даже с 3 профилями одновременно. Отмечаем место пила. Отрезаем лишнее и все зачищаем перед установкой. Любуемся результатом. Дуги раскидал между собой поровну, расстояние между получилось примерно 55 мм.
После установки и сборки основного каркаса все обвариваем и зачищаем. Теперь перейдем к узорам, и первый на очереди бублик. Все узоры будут сделаны из профильной трубы 10 на 10. Для начала нарежем профильную трубу отрезками 4 штуки по 600 мм и 2 штуки по 700 мм. Перед усилением и сплющиванием делаем отметку в точке 120 мм. Этот участок мы будем плющить после усиления. В моем случае я использую электроусилитель на 380 вольт с ножной педалью. После усиления переходим к сплющиванию всех краев. Для того, чтобы сделать узор, нам для начала нужно закрутить края наших заготовок на станке улитка на отметке 160 мм. После того, когда края закручены, переходим к станку гнутик и прогоняем наши заготовки по радиусу, пока не получится нужный результат. Повторяем это действие для всех наших заготовок. Бублики готовы. Перейдем к созданию сердец. Нам понадобится 2 отрезка по 800 мм. Повторяем процесс усиления и сплющивания. На станке улитка скручиваем края на отметке 350 мм. Отмечаем центр и сгибаем на станке гнутик. Немного усилий и сердце готово. Переходим к созданию завитков. Нам понадобится 4 одинаковых отрезка по 600 мм и повторяем процесс отметки кончиков. Усиливаем и сплющиваем. Завиток скручиваем на всю длину.
Сделаем также 4 запятых длиной 270 мм. Отметим место сплющивания 120 мм и повторяем процесс усиления и сплющивания. Запятые закручиваем максимально на станке улитка. Переходим к созданию колец на станке улитка со специальной насадкой кольцо диаметром 76 мм. Нам понадобится сделать 6 колец одинакового диаметра. Процесс разделения колец очень прост. После того, как наши кольца созданы, мы переходим к сварке и свариваем стыки всех колец. После сварки зачищаем швы. Не забываем любоваться результатом. Теперь переходим к сборке наших узоров на основной каркас. Первым делом закрепим нашу конструкцию. Все узоры буду приваривать, так как в дальнейшем скрою все швы полосой. Завитки мы отрезаем по факту установки. Тут нет ничего сложного, то же самое мы проделаем с кольцами. Все сварочные швы мы зачищаем, проведем сварку с другой стороны и тоже зачистим. Теперь перейдем к вскрытию сварочных швов с помощью полосы 20 на 2 мм. Нам понадобится 20 штук по 80 мм, 2 штуки по 100 мм и 6 по 60 мм. Это количество на одну сторону. С помощью станка удав загибаем полосу в П-образную форму. На этом станке это сделать не составит труда. Устанавливаем полосу и загибаем края с помощью молотка. Отрезаем лишнее. Подбиваем и свариваем стыки, после чего зачищаем. Переходим к установке узоров на второй стороне и проделаем все те же действия. Не забываем про технику безопасности и работаем в перчатках и очках.
Внимание, в некоторых местах полоса может убежать. Не забываем посматривать на первую сторону для сравнения. С помощью станка торсион плюс корзинка версии 2.0 мы торсируем профильную трубу 15 на 15 для нижней части нашего изделия. Длина заготовки 1100 мм. На станке торсион плюс корзинка версии 2.0 торсировка проходит просто. Отрезки торсированного профиля нарезаем 4 штуки по 250 мм. Разметим места установки торсированного профиля. По центрам у меня получилось 95 мм. Переходим к установке. Теперь все провариваем. После сварочных работ зачищаем наши изделия. Теперь перейдем к установке сетки, которая будет удерживать наши камни внутри изделия. Сетка в моем случае монтажная. Отмечаем сетку. На дно нужен отрезок 650 на 250 мм. На боковые стенки нужно два отрезка 470 на 150 мм. После того, как мы отрезали сетку, нам нужно сделать несколько отверстий для саморезов, чтобы закрепить нашу сетку. Установили сетку и прикрутили, все просто. Осталось дело за малым, и мы переходим к покраске. Я выбрал черную матовую краску, она отлично подошла к этому изделию. После покраски мы устанавливаем пластиковые заглушки на ноги и верхнюю часть изделия. Это позволит закрыть отверстие сверху и не даст царапать пол снизу. После всех этих действий мы перейдем к декору. Благодаря кисти из золотой краски мы слегка застарим камин. После декора закладываем в наш камин камни, устанавливаем топливный бак и тестируем. Вот наш гайд и подходит к концу. В нем мы попытались подробно рассказать и показать, как создавать кованый камин, используя станки от компании Станкрафт. Пишите в комментариях, заходят ли вам такие подробные ролики, а также ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Пока!